Что вообще происходит в Украине вот зараз? Что происходит в Украине? Что происходит в Украине в настоящее время? Сделки. Выгодная сделка. Украина. Выгодная сделка друзья, товарищи, что происходит в Украине? Гильят якото собака тряпку, собаки тряпку. Обнуление, спустошение, выгодная сделка в Украине. Новые какие-то перспективы, переход в другое состояние, новые перспективы и переход в другое состояние через страшный суп сделки. Выгодные. Все же в деньгах. Что им люди надо? Что там люди гибнут? Дети гибнут. Разруха вот такая в Украине. Это никого не, не волнует. Хотела по-другому сказать. Спустошение. Несоблюдение данного слова. Выгодная сделка. Что происходит? Короли оно решают. Тем копалины. Тім території обман сплошной, сплошной обман і спустошення України. Хлопці бідні оно б'ються-б'ються. Ну, показують буде освобождение і рідних карти перемоги. Но такая игра идет. Вот претензии до тарологов, что да, неправильно говорите. Это же такая игра идет таких высоких вот этих чинов. Вот такие гроши замешаны. То что тут можно говорить? Если тут гроши, только сделки, сделки. Где побольше урвать? А хлопцы гин. Больная Украина, что там говорить? И стоит на раздорожье. Мстительные сделки, игра. Ну, освобождение идет, обрыв этого всего. И удача, и две карты перемоги. Но это затягивается.